Плеск моря и шорох травы, шуршание колес по брусчатке и гудки катеров, мурчание котов, которые нежатся под южным солнцем, и крики чаек, стук шахмат и музыка, под которую люди танцуют на Приморском бульваре, и чеканный шаг ребят на посту номер 1. Так звучит Севастополь. Об этом написал в своем телеграм-канале губернатор Михаил Развожаев, поздравляя севастопольцев с 241-й годовщиной со дня основания города. Остановка, площадь адмирала Павла Степановича Нахимова. Даже в Москве знали, завидовали его. Вот Севастополь играет. Сегодня мы отмечаем 241 год со дня основания Севастополя. Имя нашего героического города, дважды восстававшего из пепла в России и мире, стало абсолютным синонимом беспримерной отваги. Я знаю точно, у любого, кто хотя бы один день провел в Севастополе, город-герой навсегда остается в памяти и в сердце. С праздником, дорогие друзья, написал в своем телеграм-канале губернатор Севастополя Михаил Развожаев.